Всем привет, с вами Кухня за доллар, и сегодня мы будем готовить печенье в микроволновке всего за $1. Конечно, сразу уточним, что эта стоимость может изменяться в зависимости от региона, где вы проживаете, и времени года. Мой же рецепт в Киеве обошелся мне около 30 гривен. Набор продуктов, как всегда, максимально простой. Приблизительно 2 стакана муки и 50 грамм сахара. Одно куриное яйцо. Из прошлого видео о выживании на 0 рублей у меня остались орехи. Также нам потребуется пачка маргарина. А те, кто не экономит, может заменить его маслом. Вообще в этом рецепте я старался использовать самые дешевые продукты. Плитка акционного черного шоколада, 9 гривен. Маргарин я решил нарезать кубиками, для того чтобы с ним смог справиться мой блендер. Теперь добавляем сахар. Маргарин с сахаром, конечно, лучше перетирать с помощью миксера, но у меня его нет, поэтому я использовал блендер. Теперь после того, когда мы все перетерли, добавляем муку и 1 яичный желток. Тесто замешиваем, пока оно не перестанет липнуть к рукам. Посыпем досточку мукой, для того чтобы тесто не прилипало, когда мы будем его раскатывать. Скалки у меня, к сожалению, нет, поэтому будем использовать вот эту бутылку пива. Приблизительная толщина теста должна получиться около 2 мм. Равномерно посыпаем орехами наше будущее печенье. Нарезаем кусочки печенья. Размер кусочков приблизительно 3 на 3 см. Отправляем печенье в микроволновку. 350 Вт около 5 минут. Печенье фактически готово, осталось только полить его растопленным шоколадом. Если хотите, чтобы шоколад застыл, можете отправить его в холодильник на 20 минут. Итого за 30 гривен и приблизительно полчаса получаем вот такое простое вкусное печенье. Что ж, надеюсь, рецепт вам понравился. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всего хорошего.